девочки. Тарас первый раз дождик смотрит. Боится, мама закрыла окошко. Ой, что делается-то? Дождик-то какой, девочки. Ой, вот так-то и молния. Ой, Тарас. Ой, вот это да, ветер какой сильный. Ух ты, Тарас, вот это да. А мама стирает. Да, Тарас? Мама стирает, мама все моет. Подушка сохнет. Там все вот так, здесь вот так, здесь вот так. Ой, Господи, да что же это такое-то? Мама делает здесь. Никак порядки не наведет. Представляете, девочки, никак порядки не наведут. Да-да-да. Вот, девочки, последствия какие после дождя у нас в скверике ветеранов, видите? Вот представляете, это что-то. Это просто бомба, да, действительно. Вот такие у нас последствия после дождя. Вот видите, а это уже проезжая часть идет.